наша передача. У нас в гостях протеерей Александр Горовенко. Отец Александр, я вас витаю. Здравствуйте. Про какие из Миколи Васильовича Васильевича Гоголя мы сегодня с вами будем говорить. Будем говорить о его произведении, которое называется «Коляска» и о тех событиях, которые происходят в этой истории. Один из главных героев Пифагор Пифагорович. Гоголь любил шутку и все его герои носят полушутливые, полу правдивое такое именование и вот этот герой назван Пифагором и отчество Пифагорович и то, о чем я хочу говорить, оно заключается в следующем: на одном из балов он был пригла приглашен и когда разговор пошел о том, что кто на чем ездит, в принципе, как и сейчас люди обсуждают, кто на какой машине ездит. Вот в те времена богатые обсуждали, кто на какой коляске ездит. И Пифагор говорит, что вот у меня коляска за 4000 рублей. Очень дорогая, очень хорошая, очень удобная. И ему говорят, вот посмотреть бы ее, вы на ней приехали. Он, нет, говорит, она дома. И он говорит, давайте завтра вы приедете ко мне, и я вас всех угощу обедами, и заодно посмотрите на коляску. И так получилось, что Пифагор пил. Пил, пил, пил. Прямо на тему балу, да, да? Напился и домой попал только под утро, и естественно полдня он проспал. Проснулся он только тогда, когда уже на горизонте были видны кареты и коляски тех людей, которые приезжали к нему в гости. И понятно, что приема не состоялось. Он прятался, было ему очень неудобно, стыдно, и он себя порочил, свое имя. И вот то событие которое привело к этому всему, оно называется одним кратким словом «пустословие», потому что Пифагор по своей природе, как его описал Гоголь, это был человек болтлив, который говорил все, что не попадя, и это разряд тех людей, которые обо всем имеют свое знание, во всем ориентируются, не понимая глубоко и досконально абсолютно ничего. Есть такие люди, которые верхам нахватались там что-то от искусства что-то от спорта что-то от э, религии что-то от медицины что-то от политики и этот человек в любой компании он знает что необходимо сказать и может составить впечатление человека умного думающего знающего и интересующегося всеми делами Но так деле... можно оценить и напевно каждую людину? да можно каждого человека оценить по его способностям и потому что он умеет покажи свои дела и я скажу о том кто ты но сейчас современный человек очень часто если раньше встречали по одежке то сейчас мы встречаем по словам по словам потому что человек говорит какие книги читает кого он цитирует ну, достаточно поговорить с человеком 5 минут как ты уже приблизительно можешь понимать чем живет этот человек потому что невозможно в своих словах скрыть то, кем ты являешься. Почему Господь сказал в Священном Писании, что от своих слов оправдаешься, от своих слов осудишься, потому что слово – это огромная сила, которая способна и оживить, и убить. И поэтому… Краще мовчати, да? народная мудрость говорит, что молчи, если дурак, молчи из-за умного сойдешь. Другое дело, когда святые отцы говорили, что когда я говорю, то я иногда раскаиваюсь в своих словах. Это говорили те, которые действительно говорили мало, говорили взвешенно, знали цену своему слову, знали, что этим словом можно кого-то обидеть, можно кого-то ранить. И эти люди настолько фильтровали свои слова, что нам сейчас даже невозможно и представить, насколько люди ценили собственное слово и боялись своего же собственного слова и вот они говорят что когда мы говорили то иногда мы сожалели о том о тех словах которые были сказаны но когда мы молчали то никогда не жалел о том что я молчал у нас бывает другая ситуация и обычно она нас посещает после того как я с кем-то поссорился вот, поссорился и через некоторое время мне приходят в голову гениальные идеи, как можно было бы ответить, да? почему я вот угу. это не сказал, а вот это. А если бы я еще вот это ему вспомнил, я бы победил в этом споре, я бы его там оставил вообще разбитым и уничтоженным. И современный человек не может понять, почему религии, вообще религии говорят о том, что полезно молчать. Потому что пустословие оно растрачивает человека. Не зря в молитве... Ефрема Сирина, которая звучит в пост, одно из прошений говорится, что «избавь меня от празднословия», то есть от пустых праздных слов, которые не имеют за собой ничего. Потому что когда человек говорит, то ему, у него создается ложное о себе впечатление. Царь Давид сказал такие слова «А не смирихся и болезновала душа моя». То есть царь Давид замолчал, перестал говорить от скорби, от тех невзгод, которые у него были. И вот все, что внутри, оно начинает оживать. Потому что когда человек в движении, когда человек не закрывает свой рот, ему кажется, ну, в принципе, я хорош. Но когда он на некоторое время останавливается, останавливается от своих дел, от своих слов, и начинает в молчании проводить время, тогда он начинает понимать, насколько тяжелые страсти находятся внутри человека. Не зря многие святые перед тем, как выходить на общественную деятельность, они уединялись. Так поступал Иоанн Предтеча, так поступал Господь наш Иисус Христос, когда на 40 дней уходил в пустыню. Это не только посты молитвы, это еще и молчание. Так поступал Серафим Саровский, так поступал Феофан Затворник. То есть все святые, которые желали добиться единения с Богом, они это делали не для того, чтобы потом выйти и людям рассказать. Бог, видя, что эти люди чего-то достигли в тишине, Бог повелевал им идти в мир и открываться, и уже наполнять другие души той благодатью, которую они стяжали при помощи молчания. Но мы так не можем сейчас чинить, потому что, ну, по первых в каждого работа, да? Ми не можемо закрити свого рота на роботі, бо треба працювати, і ми не можемо піти в пустелю, тому що знову ж таки, ну хіба що на відпустку, да, на час відпустки, і знову ж таки, це може привести до того, що ми перестанемо просто спілкуватися із людьми, перестанемо спілкуватися зі своїми ближніми. Як знайти отой ну золоту середину, да, де промовчати, де говорити. Так, да, дійсно наверное, річ це уже не частина часть нашої жизни. Некоторые ученые подсчитали, что количество слов, произнесенных обычным человеком, который занимается обычной работой, не журналист, не учитель, не тот, кто призван говорить, mm -hmm. а просто там "Здравствуйте", сделайте, пожалуйста, кофе и обычные простые слова, которые мы говорим друг к другу и на работе и дома, то этого текста за месяц достаточно, чтобы написать около 10 книжек, там, по 300 страниц каждые. То есть слово – это неотъемлемая часть нашей жизни. Но необходимо наблюдать, какие слова вылетают из моего рта. И необходимо понимать ценность тому слову, которым я обладаю, потому что разговор может быть самый разный от того, что а ты слышал, а ты видел, а ты смотрел последняя новость, ведь вот что занимает современного человека. Приватбанк национализировали, вот казалось У -у -у. бы ну, события, ну, там, да, события банкоматы остановились на, на какое-то время и все это обсуждают. Но если задать главный вопрос, вот хорошо национализировали, хорошо или плохо это вообще нам это не интересно. Вопрос: Что ты можешь, как ты можешь изменить ситуацию, разговаривая об этом? А ведь мы, когда разговариваем, то мы тратим определенный ресурс. Каждый из нас чувствовал после причастия, особенно или после того, как храм посетил и удалось в этом храме помолиться, потому что не каждое посещение храма оно очищает человека. Можно зайти в храм и выйти более грязным, потому что mm -hmm. всех осудил вокруг тот не так одет, тот свечку не так ставит, тот вообще не молится. И вот бывает, когда что-то Бог разрешил тебе, чего-то ты достиг, то ли помолился, то ли причастился, то ли милостыню дал. И тишина внутри, и хорошо, и мир, и покой. И вдруг встречается какой-то человек, или ты кому-то встречаешься, и вы начинаете разговаривать, казалось бы, на простые будничные темы, и после разговора в конце ты чувствуешь пустоту. Все, пустой. Не зря оно говорится пустословие. То есть угу. это то, что опустошает человека. И мы не можем молчать со всеми и везде. Мы не можем удалиться в затвор. Мы не можем взять на себя обед молчания в жизни. Но мы можем с нашей жизни изгнать бесполезные разговоры. И 90% новой информации, которая входит в нашу жизнь, она бесполезная. Приходя на работу, можно говорить о том, что национализировали банк, а можно говорить, знаете, я такую книжку классную прочитал, или вот вышел интересный фильм, там такой глубокий в нем смысл. Сидит человек в комнате только с мобильным телефоном, он звонит, ему звонят, полтора часа фильм, и в этом фильме столько глубоких смыслов, просто вокруг одного человека закручено и... Поговорить на эту тему, это будет огромная польза и для вас, и для слушающих. И польза будет еще в том, что ваш разговор не только принесет пользу всем вокруг, он еще избавит вас от пустых слов, от ненужных слов, потому что голова человеческая ⁇ это определенный ресурс. И занимая место ненужной информации, человек вычеркивает то место, куда можно было бы записать, скажем какой-то священный текст, какую-то полезную информацию, что-то интересное, что-то важное, то, что можно использовать в жизни, то, что можно кому-то сказать как назидание, и это даст огромный результат. И поэтому не говорить у нас не получится, но получится фильтровать информацию. И еще очень полезно иногда оставаться в уединении и в тишине и просто помолчать полчаса, час, у кого сколько получится, но каждый из нас должен приобрести этот опыт тишины. Что доели дает, Людани? Это дает, во-первых, я начинаю собираться с мыслями. Святые отцы говорят, всегда, когда ты хочешь начать читать Священное Писание, просто посиди молча, посиди в тишине. Вот сядь и посиди буквально пять минут, чтобы улеглись все твои чувства, улеглись все твои переживания, эмоции. То же самое происходит, когда Человек просто уединяется, сидит и, и молчит. И может смотреть там на дерево, на небо, на звезды, угу. на все что угодно и просто молчит. Это собирает ум человеческий, это собирает его чувства, и мы наконец-то начинаем прислушиваться к самим себе. Ведь современная медицина говорит, что все проблемы современного человека это от того, что в нем внутри и даже не физиологической, а духовной и психической. Все, все болезни от нервов, это знает uh -huh. каждый. Вот успокоить наши нервы поможет обычное сидение на стульчике в течение 15 минут. Просто посиди и попытайся не думать о том, что ты видел в интернете, о том, что ты видел там, в СМИ. Просто посиди, подумай о себе, о своей жизни, о том пути, которым ты идешь. Не о том, когда тебе дадут повышение или почему у тебя такая маленькая зарплата, ведь ты достоин большего. А просто подумать о, о себе, о своей жизни, о своих поступках, о тех людях, с которыми ты общаешься. Сколько, для скольких людей ты полезен, а сколько людей тебя видеть не могут. То есть это все важные вещи, для которых необходимо молчание и для которых необходимо уединение. И самый огромный плюс... Кроме вот всего, что я перечислил, это то, что человек начинает видеть себя таким, каким он есть. Потому что в шуме разговоров, в шуме собственных слов, человек может не дать себе верную оценку. Нам очень часто кажется, что мы хороши, что мы христиане, что мы очень верующие. А когда вот сел, сидишь, думаешь, Боже, как же я живу? Все не так, все не так, ребята, как пел Высоцкий. И человек получает важную и нужную информацию о самом себе. Каков я? Потому что... А, <свят> люди не в уныние, в какой пасты при этих думках. Для люди и уныния... Совершенно ну, настолько много. Для кого-то уныние национализация приватбанка. Потому что угу. банкоматы не работают. Все. То есть, если человек желает найти повод для уныния, он его найдет. И поэтому пускай размышление о себе будет первоначальным толчком. Возможно, да, будет грусть, уныние, но дальше мы говорили как в прошлой передаче, кажется, о том, что необходимо ставить цель. Вот сейчас, сейчас много чего я делаю не так. Сейчас внутри во мне живут какие-то дикие звери мои страсти. Для того, чтобы от этого избавиться, я должен. 10 минут сижу, а потом и поднимаюсь и начинаю работать. Начинаю работать над тем, что я могу. Не мечтать о том, что бы я сделал, если бы я стал э, премьер-министром. Нет, а начинаю делать то, что в моих руках, то, что мне доступно. Можно любую ситуацию превратить в уныние и говорить, я буду слушать Задорнова, потому что... Иначе я впаду угу. в уныние, да. Или я буду выпивать тоже. Ну, для того, чтобы начи угу. начинать пьянствовать, необходимо какое-то оправдание, почему я так делаю. Мне так плохо, ну это обычная стандартная фраза, угу. всех нас. Я очень люблю эту фразу, говоря о себе. И поэтому человек говорит, мне так плохо и оправдывает себя. Ну, так можно любую вещь извратить. Даже была такая шутка, что священное писание у всех одно, а вер много. То есть mm -hmm. религий много, и они основанием для своей веры находят одно священное писание. И христиане, и католики, и баптисты, и протестанты, и саентологи, и все, кто держит Библию в руках, они говорят, что вот я верю в Бога, и о моей вере написано вот здесь. И показывают текст. Один и тот же, который у православных и у него одинаковые, а веры совершенно разные. Поэтому нельзя что-то запрещать только потому, что это можно использовать во зло. Нельзя запретить кухонные ножи, потому что они являются самым частым орудием для убийства mm -hmm. там, в, в бытовых каких-то ссорах и скандалах. Поэтому... Необходимо останавливаться, необходимо думать, необходимо приходить в чувства и понимать, что я делаю что-то не так, начинаю, начинаю немножко меняться, хотя бы пытаюсь, хотя бы задумываюсь. Потому что мудрецы говорили, что если человек не может исполнить заповедь, но не перестает изучать священное писание, то священное писание научит его исполнять заповеди. То есть не, не от заповедей, не от исполнения заповедей человек приходит к священному mm -hmm. писанию, а от священного писания он приходит к деланию заповедей. То же самое с молчанием. Не от молчания приходит уныние, а уныние начинается там, где человек задумывается о себе, немножко приуныл, немножко увидел грустно, да, посмотрел на себя, как я живу, совсем не так, как хочется, совсем не так, mm -hmm. как я мечтал, как я буду жить, например, после окончания школы, у меня были одни представления и мысли. Но это не повод для того, чтобы остановиться и упасть в уныние. Это повод для того, чтобы подняться и начать движение. Но для этого, опять же, надо прекратить пустословие и помолчать, и подумать о своей жизни. Это очень полезно. Дякую, что Вы нагадали нашим глядачам, что, как говорят, слово — это сребло, а мовчание — золото. Ну, спробуємо. ангелы хранитель